Значит, как заменить подшипники на переднем колесе? Я вперед-назад пошевелил, и подшипник у нас пошел. Снимаем наш подшипник с оси. И все поверхности посадочные, куда мы будем подшипники ставить, мы зачищаем. Оправки для установки подшипников. Так, видите, пирамидочкой все это сделать. По кругу, потому что он будет... Я вытираю. Ну, здесь прям идеально все.